Бути красивою для кожної жінки це велика робота. Сьогодні наша гостя Валерія Липа, безперечно, я думаю, розкаже нам про те, як бути і красивою і талановитою. Бо Валерія завоювала титул Міс Мельпомена Мельпомена-2016». Лера, я тебе вітаю. Спасибо большое. І номер нашої студії він не Тож, якщо у вас виникають якісь питання до нашої гості, ви можете дзвонити 26 36 16 або писати смски на мобільний 099 760 442. Валерия, я тебе предлагаю начать с того, чем ты занимаешься, кто, х, что, где ты учишься, кто ты за профессию будущего. И очень хочется, чтобы ты рассказала мне и нашим глядачам немного про себе. Ну, училась я, изначально, в Херсонской гимназии номер 3. Училась с первого класса, закончила вот 11-й успешно в том году, выпускница. Я теперь учусь в Херсонском училище культуры на специализации выдовочно театрализованные заходы. Очень интересное название. Да, я с восьми лет занимаюсь театральным искусством. Я закончила теперь уже народный детский театр арт Вот. И сейчас я занимаюсь студенческо... Ну, учусь, и у нас студенческий театр, который называется «Я верю» и руководитель Чемоченко Ольга Федоровна. То есть ты не случайно стала самой мисс Мальпомена, най, я думаю, найталановитейшую, одни из найталановитейших муз, муз театру. Как ты попала на конкурс? Ну, я, в принципе, я как бы уже долгое время знала об этом конкурсе. Ну, как-то я все не решалась туда пойти, не знаю даже почему потому что, ну, может быть, меня пугало то, что там какой-то моделинг присутствует, но потом я решила, нужно все таки куда-то двигаться, нельзя стоять на месте, тем более уже студентка, нужно чего-то такого разнообразного, активного. И так как я ну, начала больше узнавать про этот конкурс, мне говорят, да нет же, там не столько важно как моделинг или что-то вроде того, там, конечно же, нужно творческие. Ну и так как это мисс Мельпомена, то есть это проводит театр, то я думала, может быть, все таки стоит и как-то так Ты получилось. Очіку... Ты то, что в тебе появится такая красивая корона? Ну, конечно же, как и каждая из девушек, я думала, хотела, может быть, где-то подозревала, там, ну, как каждая девушка. Ну, это было, в принципе, очень-очень круто, когда сказали, что я победительница. Давай у нас есть фотографии с с конкурсу, давай мы их подивимось А ты нам расскажешь трохи про проходы в конкурс? Ну, конкурс э, начался, конечно же, с репетиции, со знакомств. Мы вот 12 девочек, которых уже выбрали, мы пришли так, сначала, конечно, немного дико на друг друга смотрели, потому что мы не знали, что нас ждет. Но Светлана Александровна Белоуз, которая хореограф-постановщик этого конкурса. Она нас так вела в такую атмосферу дружескую, творческую, и никаких с ней проблем не было. Мы репетировали, и потом мы встретились с Королевой Ириной Владимировной. Это режиссер э, театра и режиссер этого конкурса в этом году было. С ней репетиции проходили еще интереснее, потому что, ну, режиссер есть режиссер, режиссер личность творческая. Поэтому чего хочет режиссер, конкретно знать нельзя. Все нужно ориентироваться и быстро делать. А от нас требовалось главное — это четко понимать, что от нас хотят, это быстро реагировать и никогда не выключаться, быть всегда как лампочка зажженная. Очень, честно, было очень круто, потому что девочки, ну я не знаю, ну это столько эмоций, вот мы пришли и друг друга не знали, а сейчас мы вот как маленькая-маленькая такая семейка. Вот, и мы даже хотим вот встретиться, куда-то пойти, мы никогда, мы не хотим прекращать дружбу. Но я думаю, что этот именно конкурс для каждой из девочек открыл что-то новое, вот новое даже во мне, во всех, ну, работа с режиссерами театра, работа с актерами театра, ну, это такой колоссальный опыт, просто спасибо всем большое. Один, я так разумею, один из наиважливейших элементов каждого... Року цього конкурсу конкурса, это самое творческий номер. Да. Каким был твой творческий номер? У меня был отрывок из пьесы Пігмальон Бернард Шоу. Вот. Тебе кто-то помогал? <связывая> Этот номер у меня в принципе был в багаже. Вот, я его делала с Гренда Ивановной, с моим бывшим руководителем. Но, конечно же, у каждой из участниц был свой куратор, то есть помощник, да, и это у меня был Вандрашев Вячеслав Павлович. Спасибо ему тоже большое. Он мне помог, он как бы ввел меня в курс, вот как бы на сцене, как это, как бы здесь лучше обыграть, или как бы вот там пойти, там как бы по лестнице спуститься, или еще что-то. Ну, то есть, дельные такие советы, и большое ему спасибо. Я рада, что у меня был такой наставник. Ты вже уже рассказала, яка, яка в тебе будет функция на тиборичному фестивале театрального. Ну пока что я, так сказать, отхожу от этой всей феерии <свят> этого вечера. Вот, ну пока что у меня вот предстоит, я знаю, фотосессия у меня будет, а, как мисс Мельпомены и в украинском стиле и просто вот в красивом вечернем платье представить лицо. Нужно сделать фотосессию для буклетов а, Мельпомены Таврии. Ну а там уже потом мне все точно скажут. Я думаю, работа будет, и будет над чем поработать. У нас же приходили и справжні королевы красы, и просто красивые девчата. Я в них всегда питаю про то, насколько это важка работа быть красивой. Ой, ну девушка должна уметь быть красивой, поэтому я думаю, это не сложно. Мы должны учиться этому с самого детства. Но здесь больше не сложность, как быть красивой, а как себя преподнести. Ну, девушки, может быть, натуральная красота, как бы, извините, не очень, да, бывает, ну, там, где-то подгремировать но так, как она себя подаст, и как она будет улыбаться, и как она будет себя вести на сцене, вот это главное, и вот над этим, над этим нужно работать, действительно. Это не легкий труд, это не приходит за один день, это нужно с годами развивать в себе, вот, чтобы ты уже улыбнулась, и тебя полюбили. Сколько вы готовались до конкурса, и как часто проходили репетиции, в каком режиме? Ну, мы месяц проходила где-то подготовка, может быть, чуть-чуть больше. Репетиции были часто. Мы с учебы ехали в театр. Не знаю, мне нравилось. Репетиции были практически каждый день. Это не было вообще ну, никаким не напряжно, то есть ни для кого. Но репетировали мы часто, да. А вот под конец мы именно так поднажали еще больше. И репетиции, конечно же, участились. Ну, все было прекрасно. То вы все и задоволение? Я думаю, да. Ну, как можно не получать удовлетворение какое-то, когда ты на сцене, на тебя светятся фиты, с тобой работают актеры театра, заслуженные режиссеры и... Ну, я не знаю, вот для меня это действительно было как-то, как бальзам на душу. Важко было, но хоть скажи, что хоть трошка было. Ну, как бы так как я в этом деле, в принципе, не первый год, я закаленный немного человек, ну, были какие-то сложности, для меня были сложности именно вот как правильно ходить, да, нам ложили на голову книгу и говорили, девочки, давайте вот, чтобы она не упала, она вертится, на голове падает, в этом была у меня сложность, у девчонок была сложность... Ну, одни же как бы там и на скрипке играла у нас Тани, и одни там танцевали девчонки. И вот была сложность, как себя действительно преподнести красиво. С творческими номерами ни у кого проблем не было. Думаю, вот как правильно, красиво выйти, там, стать, вот с этим, именно с такими конкретными позициями. В этом была сложность какая-то. Ты сказала, что ты, людина, у этом плане не первый проходит, ты... в тебе есть какая-то закалка. Какие угу. бы ты порады дала девчатам, которые впервые выходят на сцену? Бо в нас життя такая, дуже несподіване, и, ну, может, кому-то нужно будет выйти на сцену и что-то сказать. Ой, ну, конечно же, мандраж будет это сто процентов. Знаете, как говорят, если актер перед спектаклем не волнуется, значит все ему сделать на сцене нечего, он уже не актер, то есть, вот. Всегда выход перед публикой это очень волнительно для каждого человека. Главное верить, что ты самая лучшая, самая красивая. Вот если у тебя будет в тебе вот эта уверенность, то ты покоришь всех, ну вот я не знаю, просто нужно не выходить и думать, боже, все, сейчас провалюсь, и кошмарно все будет, не знаю, что я сделаю, ой, кошмар, упаду, спотыкнусь, нет, ну что вы, девочки, нужно быть себе уверенной, даже если ты до последнего знала, что ты, ой, слова не помню, не доучила, ничего, главное сориентироваться, главное быть настороже, вот так вот. То есть ты и с такими эмоциями и ты выходила Конечно на же, конечно. Никогда нельзя э, себя за что-то ругать или же... Ладно, после выступления можно себя поругать, где-то что-то не так, но это ты об этом знаешь. Зритель, когда приходит, допустим, даже на спектакль, если что-то у актеров пошло не так, он об этом не знает и никогда об этом не узнает, если актер вот не покажет этого такими перепу... перепуганными глазами. То есть ты зна... знаешь только ты, что пошло не так. Зритель этого не знает. Главное быть уверенной. Черевна, впевнена і емоційна мисс Мульпомена 2016 Валерія Липа сегодня у нас в гостях. Ми з вами повернемось до студії, продовжимо розмову одразу після кліпу. Міс Мальпомена 2016. Валерія Липа сьогодні у нас в гостях. Якщо у вас виникають якісь питання до нашої чарівної гості, то ви можете дзвонити номер студії 26 36 16 або писати смски на мобільний 099 760 442. Тож ми чекаємо на ваші питання та на ваші дзвінки. Лєр, Мальпомена, це муза театру. Чи плануєш ти пов'язати своє життя саме з театральною і акторською діяльністю? Конечно же, планирую. Так как не первый год этим занимаюсь, эта мечта уже давно-давно во мне горит, зреет. Я думаю, что я все таки дойду до своей цели, и я воплощу это. Ну, пока что я учусь, конечно же. Мне осталось, в принципе... хотя, что я говорю, первый курс только. Ну... Учиться недолго, но я думаю, совмещать учебу и какую-то вот такую работу в театре или хотя бы немножечко прикоснуться к этому творческому процессу, я думаю, я смогу это совместить. То есть ты хотела бы быть актеркой? Да, я очень хочу. Ну, я, я думаю, что... Я просто много лет к этому иду уже, и я все таки хочу, чтобы это осуществилось. Я думаю, я это сделаю. Про какие роли ты мреж? Ой, про разные, про бабушек, про красивых девушек, про... Ой, даже, может быть, иногда, как в Труфальдина, чтобы мужчиной там быть, ну, переодеваться. Я не знаю, ну вот про все, все, что только можно в этом мире сыграть, я бы хотела попробовать. Я не хочу быть одноплановой актрисой. Мне хочется развиваться и быть в разных жанрах, в разных ролях, в разных амплуа. Вот так вот. Я думаю, в тебе все выйдет безвречно. И вот ты закончишь училище, ты потом планируешь где-то учиться и набывать какой-то мастерности? Конечно же, да учиться никогда не поздно, и учиться, мне кажется, нужно всегда. По жизни мы всегда учимся, каждый день мы чему-то учимся. Поэтому, да, я, я планирую учиться и как-то где-то работать, наверное. Слушай, ты у нас сегодня справжня королева красивости, ах, это завжди дуже приятно, дуже красиво, на тебе приятно дивитись. Как проходит день справжних королев красы? Ой, день весело в училище у нас не соскучишься, действительно. Ну, утро как утро, проснулась, собралась и готова покорять мир. Но в училище я где-то так вышла, что я практически целый день, я целый день, я до восьми вечера вот в училище, у нас репетиции, мы всегда к чему-то готовимся. Вот у нас будет 29 апреля показ инсценировок нашего моего курса первого ВТЗ, и мы вот сейчас очень активно готовимся, трудимся, и мы допоздна сидим, конечно, устаем, но... <laughs> ну, вот так, в принципе, день и проходит. Ну, каждый день все равно что-то новое происходит, потому что у нас очень много практических занятий, и мы не просто сидим за партой и что-то там пишем, постоянно учим. И во время этих практических занятий что-то новое рождается, интересное. Ну, вот так. Лер, ну ты сегодня дуже красиво у сукни, нафарбована на подборах. Ты так каждого дня одягаешься и выглядаешь и показываешь всем, что ты королева красоты. Я стараюсь это делать. Ну, честно, я... Я такой человек, что лучше бы, вот никто, ну, как бы, знаю, да, вот некоторые, что там победила, мисс Мельпомена, я просто, я не люблю, в принципе, афишировать, как бы это, ну, я стараюсь вот так вот быть <свят> красивой каждый день. Я думаю, что тебе можно даже не докладать из зусиль как ты такой есть. Я понимаю, что протягом року ты будешь найкрасивейшую музу театру и будешь как-то брать участие в разных постановках. Что тебе дав этот конкурс? Наверное, я во время этого конкурса, во время подготовки к этому конкурсу, я еще раз в сотый раз в тысячный переубедилась, что я хочу этого и я хочу работать в театре и я хочу вот такое будущее, вот такое интересное, которое никогда не стоит на месте, бурлит с жизнью актеров. Пусть они устают, пусть там где-то что-то, какие-то интриги в театре. Или, ну, это у каждого человека в любой профессии, но это так круто. И я еще раз убедилась, и я поработала с режиссерами театра, с актерами. Ой, ну не знаю, впечатлений моря даже слов не хватает. Вот мне дал какой-то опыт, как еще раз себя вести с людьми, да, вот которые как бы даже по статусу выше меня, и как найти общий язык с девочками. Вот да, вот мне вот Вячеслав Палыч. А как, а как, а как с ним работать? Ой, а что, а куда? Вот, у это же мужчина еще. <laughs> вот я с ним сработалась, мне кажется, и дальше продолжаю общение, и он меня до сих пор как бы поддерживает. И вот как найти общий язык? Много-много вот, ну, опыта получила от конкурса. Кто te... є в тебе, Есть ли у тебя любимые актеры и актрисы? Может быть, есть люди, на яких ты хочешь бути схожою? Может и есть, конечно же. Это будет маленький секрет мой. Это будет вот мой такой идеал какой-то. Я все-таки повертаюсь до тієї теми, что ты все-таки королева і стала найкрасивішою. Як ти ты думаешь, что для жінки найголовніше, або бути красивой? Какие-то данные от природы? все-таки я так розумію, что внутренний свет? Ну, данные от природа, это, конечно же, немаловажно, то есть как природа нас наградила, но и данные в себе. Знаете, вот в какой сфере живет человек, вот так он и выглядит. Как относятся к нему люди, как он к людям относится. Если человек в душе вот такой червивый немного, да, вот грубо говоря, но это отражается все на лице. Это отражается на любой складочке твоего лица или тела. Нужно быть хорошим человеком, помогать. Есть правило красивое бумеранга, о котором все знают. Сделай добро, и оно тебе вернется. И вот это добро, которое вернется тебе, оно тебя насытит, и ты будешь себя чувствовать хорошо, и ты будешь хорошо выглядеть. Просто не делать плохого, мне кажется. Вот внутри себя чувствовать себя хорошим человеком и стремиться к чему-то лучшему. то красав красавцы, таки для ЦБЦ внутренне, понятие. Ну, как бы внут... идет из внутреннего. Мне кажется, что это так. Ну, конечно же, природные данные, да. Какие бы ты порады, я знал, что я повертаюсь до тебя, я королева красы, мисс Мальпомена, дала нашим женкам, нашим девчатам. Что касается девушек, я бы хотела сказать девочки, вы, вы же девочки, следите за собой. Вот рано или поздно вы станете мамами, женщинами, да, и вам нужно будет украшать этот мир и что-то делать хорошее. Мужчины любят ухоженных, даже и парни, да и вообще зрители, публика. Вот ты идешь по улице, идет такая женщина, вроде вроде дождь. Вот я сегодня видела дождь, все такое слякоть. Она идет так красиво, у нее шарф уже намок, но она так красиво идет. И вот, вот для нее весь мир прекрасен, для нее и птицы поют, и вот просто чувствовать себя хорошо. Никогда ни за что себя не угнетать. Наоборот, говорить, что вот вот все-таки идет изнутреннего. Вот как ты себя настроишь? вот даже если где-то там не так-то красиво, ну просто вот в себе быть уверенной. Ну и к людям хорошо все таки относиться. Ну вот для меня вот это так. Вот я так считаю. Вот такие порады дала нам сегодня мисс Мальпомена 2016 Валерия Липа. Я тебе дякую, что сегодня была в нашей студии. Мы с вами повернемось одразу после клипа.